Свой бизнес на НВ. Новый раздел для бизнеса. Створено за підтримки про кредитбанк. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити. А що ж там з арешніками у Росіяни? Чому вони ні? Чому російські пропагандисти раптом почали казати? А чому ж саме Путін не дає команду бити арешникам по Україні. І не лише про це будемо говорити. Будемо говорити і про патріоти, які таки надійшли до України. На зв'язку з нами, полковник запасу Збройних сил України, пілот інструктор Роман Світан. Пане Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні. Героям слава. Бажаю всім здоров'я. Ну, давайте почнемо з е, інформації, точніше, це не можна назвати інформацією, але таке, знаєте, виправдання і пояснення. Так, от російські пропагандисти почали розказувати, що Путін не дає команду бити арешникам по Україні, тому що це надасть СБУ аргументи розбирати за допомогою фур наступні елементи російської ядерної тріади, а саме мобільні, а можливо, і навіть шахтні. Значить, міжконтинентальні балістичні ракети. Як ви гадаєте, вони настільки серйозно перелякалися того, що зробили СБУшники з операцією Павутина, чи, чи це спроби виправдати те, що ну, Рєшника як такого, ну те, що вони один раз жахнули, це, можливо, і був єдиний їхній екземпляр. А і то, і то. Діло в тому, що вони дійсно іспугались паутіни. Служба бізопасності підготувала атлінішу комбінацію. ее выполнила практически на отлично. Ну, были определенные погрехи, там один аэродром все-таки не добрались до Украинки, это на Дальнем Востоке, в Дальневосточной Украинской Народной Республике, в Зеленом Клыне, так вот туда не добрались до, этого, до этой Украинки, а в основном основные аэродромы были поражены, причем, ну, можно сказать, 10-15% российской стратегической авиации было поражено, а это... Все-таки одна из основных ветвей триады ядерной России. Понятно, что для них это сильнейший удар. И, естественно, понимая, что служба безопасности не остановится, наши спецслужбы не остановятся, допустим, на достигнутом, они будут дальше продолжать, не понимая, куда они будут бить, они же не знают куда, Но начинают мандражировать это как минимум. И вторая версия это также имеет место быть, потому что решников не так много. Что такое «Орешник»? РС-24 «Рубеж». То есть это ракета, которую пытались, пытались россияне из еще старого советского Тополя. Тополем есть такая серьезная ракета, толковая. Ее в свое время делали все республики бывшего Советского Союза. Россияне их довели, так еще более-менее до за счет наведения, особенно спутникового. Ну и после этого у них получился только ЯРС. В принципе, это такой же тополем, тот же тополем, только с разделяющимися боеголовками. Так вот, следующий шаг, который россияне хотели сделать, это ракету «Орешник» РС-24, «Рубеж», вернее. Они ее начали делать, убрав одну ступень, уменьшив дальность полета, доведя ее до уровня смежконтинентальной баллистической, до, до уровня средней дальности ракеты. Но она у них не пошла, как не пошла и следующая ракета «Сармат». Орешники несколько штук только оторвалось от земли. Сармат один вообще оторвался. Шесть пусков было катастрофических с разрушением шахты. То есть у них проблема с самой программой ракетной. Потому они, скорее всего, ее будут сворачивать. Даже в информационном потоке в том числе. Потому что надутые щеки по поводу орешника в конце концов сдуются. И вот, чтобы это сдувание не сильно ударило по информационному потоку российскому, они сейчас потихоньку начнут с него уходить. Орешники у них будут. Это не то, что у них там оно не будет, они будут их дальше пытаться наладить их производство, от, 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 отстрочить определенную дату, допустим, запуска в серийное производство. Но, тем не менее, они будут над ними работать, но эта ракета в никуда. То есть у них есть наиб... на более мощные ракеты, которые в принципе выполняют боевую задачу, те же «Тополя» и те же «Ярсы». И смысла в этой ракете больше информационного, чем в «Орешнике», больше информационного, чем толка для военной какой-то доктрины россиян. Добре, давайте тепер про заяву служби безпеки України, тому що Василь Малюк, керівник цієї служби, сказав, що служба працює над тим, щоб здивувати росіян новими сюрпризами, не менш болючими ніж операція Павутина, і буде вибити ворога там, де він вважає себе недосяжним. Ну і от ця історія, да це ж знову починається істерика у російських пропагандистів, особливо. Ну, їхніх воєнкорів, і от що ви вважаєте саме навіть це попередження, чи можна його вважати навіть страшнішим, ніж якась там ну, наступна операція? Тому що іноді очікування смерті, як пишуть в літературі, страшніше самої смерті, іменно ну, на це і направлена. Правильна робота служби запасності на давлення на інформаційне пространство, на психіку росіян, особливо на до определеним геноцидным атакам по Украине. Но у них там около, ну, около миллиона практически россиян причастны. Сегодня, кстати, уже Генштаб подтвердил, что миллион россиян подтвержденных отминусовано за прошедшие несколько лет. То есть россияне потеряли больше миллиона уже своих военнослужащих. И вот где-то еще миллион причастных осталось по России. Естественно, они сейчас на мандраже понимают, что не просто так Малюк об этом говорит. Потому что раз сказал, значит придется делать. А раз придется делать, так значит будет что-то мощнее паутины. Мощнее паутины. А это, это значит серьезные удары могут быть и по стратегическим действительно ракет, ракетной программе российской. Может быть удары. Особенно легко можно провести атаки, допустим, по, по той же российской нефтянке. Почему-то давно не бьем а ее надо уничтожить однозначно, потому что ее в принципе, легко сжечь то, что само горит. Российская нефтегазовая отрасль дает российской экономике две трети доходов в Две трети. А ее сжечь, в принципе, можно за несколько месяцев. И если сейчас, допустим, служба безопасности продолжит так называемые санкции Малюка Буданова, так у них просто не будет, наконец, года денег для того, чтобы оплачивать счета тех республик, которые практически доноры, у, не доноры, а реципиенты у Москвы в этом смысле. И, естественно, Россия просто начнет распадаться. Также распался в свое время Советский Союз. Поэтому они очень боятся ударов службы безопасности, одномоментных, кстати, по всей нефтянке российской. Почему до сих пор это не сделали, но ну, это вопрос уже к политикам. Где-то кому-то что-то что, -то, что -то не так, как минимум. А еще несколько есть отраслей российской военщины, по которым также могут ударить наши спецслужбы. Это и подводный флот, это надводный флот. Никто ж не запрещает бить, допустим, теми же сибейбами, -си которые работают сейчас в Черном море, допустим, в Балтийском море. Или на Северном флоте, или Северный флот затопить российский, это возможно. А еще лучше, конечно, Тихоокеанский. Почему? Потому что рядом Южная Корея, Япония. Рядом Дальневосточная Украинская Народная Республика наша, это тот же Владивосток. То есть есть чем работать. Недавно ГУР там походила, по 150 пятки отработала. То же самое может сделать и Малюк, только уже в более в больших масштабах. Потому ждем, ждем анонс, мы услышали, теперь ждем саму пьесу. Власне, про саму п'єсу вона ж продовжується після успішної павутини. Уже є чіткі супутникові знімки, що Росія перебазувала бомбардувальники на далекий схід. Значить, перекинули стратегічні бомбардувальники Ту 160, Ту 95 МС і ту 22 М3 з Іркутської і Мурманської областей на інші авіабази. Значить, тепер вони базуються ту 160 на Єлізова, Це на. Камчатці Анадирь на Чукотці, але є Бориса Глебс в Казані. От, власне, Казань, Татарстан, туди ж уже долітало. Це вони зараз будуть просто ну, в якомусь, пробачте, по шахматці літати туди-сюди, щоб їх не встигли не встигли якісь добрі фури наздогнати. Ну, Казані завод по производству бив своє время, в Совєтському Союзі. Завод по производству тих же ту 160 х Там же їх і производили, і. там остались остовы э, ту 160 и по большому счету они могут перегонять сейчас некоторые борта, которые, может быть, были повреждены, э, в, и, но могут, допустим, перемещаться по воздуху и дальше довести их до ума, то есть э, для ремонта, это как минимум, это по поводу доказать. А то, что они с Олени ушли, э, потому что очень близко мы можем до, до, нее добраться, и с Белой, там также вопрос, Белая – это Иркутская область из белой ушли, это основные базы, кроме «Энгельса» российских, это уже сильный удар по, по россиянам. Дело в том, что база стратегической авиации, она укомплектована всем, всеми средствами аэродромно-технического оборудования, ну, естественно, топливом, а топливо в, в некоторых видах самолетов, оно специфическое, допустим, в том же Ту-160, там, там высокой плотности, Авиационный керосин, то есть он только есть, по большому счету, только в том же Энгельсе, в подземных резервуарах. Там э, есть достаточное количество топлива, там, кессоны по, под Энгельсом, в карстовых пещерах. Так вот, очень неудобно россиянам перебрасывать борта, ну, понимая, что вся стратегическая авиация сейчас под ударом они, в принципе, с точки зрения логики, военной, сделали правильно рассредоточили. Везде, где есть полоса, которая может принять тушку. А они используют эти полосы и будут, в принципе, перегонять, конечно, с одного на другой аэродром, меняя дислокацию, но это и есть режим рассредоточения, так называемый. После, может быть, после укрепления некоторых позиций по той же белой, по той же олене, они вернутся обратно туда. Эта система ПВО могут укрепить, могут определенные либо капониры, либо укрытие для этих тушек уже создать. Тогда уже будут возвращаться. Но на данный момент можно сказать, что у россиян одна ветвь ядерной триады, ну, мягко так скажем, заболела. И когда она будет, когда она вылечится, это одному богу известный ему Ось тепер давайте про ці магічні петріоти чи як їх уже називають Петріот Шродінгера. Значить, посол Ізраїлю в Україні пан Броцький сказав Міхаєль Бродський сказав, що Ізраїль передав Україні системи Петріот, які стояли у них на озброєнні ще в 90-х роках. Потім Міністерство закордонних справ Ізраїлю офіційно спростувало про постачання систем Петріот до України. Далі вже були розмови, що, ну, напевно це зробили американці тому що без американців цього зробити не можна. Далі вже з'ясувалися подробиці, що виявляється: було кілька систем до п'яти систем Петріот, які були у Ізраїля в довгостроковій оренді від Німеччини. І тепер, коли Ізраїль переозброївся, отримав більш сучасні системи протиповітряної оборони. Плюс вони там локалізували у себе виробництво, а значить, це значно дешевше вже для них. То вони повернули їх Німеччині. А що вже зробила з цими комплексами Німеччина? Це їхня німецька справа. Отак От закрутилася ця історія. Найцікавіше в цій історії, ну з того, що мені довелося з'ясувати, це якраз модернізація цих комплексів не лише по балістиці, але глибока модернізація. Модернізація почалася ще в 2007 році, тобто їх не можна вважати, як пишуть деякі росіяни. Та це техніка, коротше, 90-х років вона вже давно застаріла. Якщо вона модернізована у другому, точніше, у 2000-х, в 2007-му розпочалася модернізація, то, здається, непогані системи. Що ви про це думаєте? Ну, система однозначно хорошая, неважно, когда они произведены. Дело в том, что модернизация любой системы доводит ее до года модернизации, так называемой. Если система была выпущена даже в 80-х годах, а в 2010-м модернизована, так считайте, это система 2010 -го года. Что такое модернизация? Это замена некоторых узлов, агрегатов системы до уровня требуемого на данный момент. То есть можно сказать, что у нас системы новые даже новейшие. Почему? Потому что иногда модернизация, которая проводилась, проводилась только под нас. И где брать, допустим, основу так называемую этой системы, это уже не важно. Ее можно взять где угодно. А вот дальше уже вопрос к производителям, которые модернизуют или к фирмам, которые проводят модернизацию. Получается абсолютно новый продукт который ну, однозначно к Израилю никакого отношения не имеет. Бродский перемутил. Уже не Патриот Шрёдингера, а это Бродский и Шрёдингера, скорее всего. Почему? Потому что не понимая самой основы движения, он просто решил как, какой-то какой информационный, информ, информационный поток создать. Дополнительный, по крайней мере, создал его, думал положительный, а создал отрицательный. Реально, потому что у Израиля действительно было 8 систем Патриот, которые не могли бы передать нам, и в принципе не было бы никаких проблем, согласовали бы это, но они этого не стали делать, тем более неоднократно заявляли россиянам о том, что они никогда не, не передадут Патриот Украине. Естественно, Патриот это производство американское, американцы, а некоторые Патриот, правильно, есть они и в аренде они были немецкие, но опять же закупленные в Америке, то есть принадлежность Германии. И дальше несколько патриотов, или один как минимум, был модернизован и поставлен нам. Но никакого отношения Израиль к этим патриотам уже однозначно не имеет. Потому что если бы хотели передать напрямую, передали бы напрямую, как это сделал, допустим, Румыния. Не, не, на, наоборот, не прячаясь, конкретно сказала, что на наш патриот передаем Украине. Хотя, опять же, это американский, только закупленный под Румынию, Румыны нам его передать. То есть вот в таком режиме помогают партнеры. А не партнеры, мягко так скажем, просто м -м, сотрясают воздух, пытаясь где-то где, -то, где -то рассказать, что мы тут тоже рядом где-то стояли, или пустить я была в первой в очереди. Ну, так некрасиво, естественно, получилось, поэтому Бродскому бы лучше сейчас в режим кота Шрёдингера перейти, чтобы было непонятно, где он находится. Доброе, Добре, добре, власне, ви вже згадували авіабазу «Енгельс». П'ята доба, а значить нафтосховище, там точніше сховище нафтопродуктів. Уже там цю пожежу загасити не можуть. Супутникові знімки показують, що чи то вісім, чи то дев'ять уже цих великих цистерн ємностей з пальним повністю вигоріло або догорає. Але напередодні в день там стався ще один вибух, причому осінь спільноти локалізують це. Як щось, що або, значить, дев'ятий центральний авторемонтний завод, або відповідно підприємство з виробництва трубопровідної арматури, щось якось дуже часто по Енгельсу, і що нам треба розуміти про ці, про ці підприємства, да, трубопровідна арматура. Чи правильно я е, думаю, що зараз... Оскільки на Росії кожне підприємство, хоч би що воно там офіційно не заявляло, воно все одно працює на оборонку, то і у списку цілей могло з'явитися і щось з цих підприємств, як ви про це думаєте? Ну вряд ли, вряд ли. з точки зору примінення средств поражень, оптимально їх применять по важливим целям. Так от якщо б, допустимо, було применено наші дальні средства пораження, вони б були б би... добивали бы э, горячий склад горюче-смазочных материалов, которые питает аэродром Эндекс. Потому вряд ли это именно по их душу что-то шло, если действительно это что-то пришло. Э, хотя с точки зрения э, возможностей, вероятностей, допустим, э, не, некоторых э, подрывов или технологических, я, я больше склоняюсь таких, к определенной технологической, Проблеме. Дело в том, что когда рядом, предприятие, рядом с предприятием горит э, несколько бочек э, с авиационным керосином, поверьте, там на этом предприятии работ, работать без э, бутылки водки невозможно. Ну а естественно, человеческий фактор, ну слишком большой раздражитель, э, рядом горячий, э, горючий смазочный материал. Э, естественно, это может привести к технологическим по, по, по последствиям каким-то, за счет человеческого фактора. Потому я не, я не стал бы связывать это как-то с нашей работой или непосредственно нашей работой. Но вот как, как, как вторичный механизм, конечно, можно воспринимать и пусть горит. Если на России что-то горит, значит, это кому-то надо. Как минимум украинцам так это точно. Ну так, якщо вони там щось метушаться, бігають, гасять якісь свої пожежі, то в цей час вони ну принаймні не займаються нами. Да давайте, хоча б з цієї точки зору, вважати це позитивчиком. Ну і ще хотів з вами обговорити новий експериментальний проект, який запускає кабінет міністрів України. Значить, передбачається, що будуть залучатися добровольчі формування територіальних громад, оці ці ДФТГ, до протиповітряної оборони, туди можуть до цих груп. Входити члени добровольчих формувань, які не підлягають мобілізації, але пройшли ну, наприклад, ті, що е, значить працюють з дронами, мають сертифікати по управлінню безпілотниками, і ці групи можуть виявляти, супроводжувати, збивати повітряні загрози, е, використовувати особисту зброю, і навіть літаки власні автомобілі можна використовувати, обладнання, отримувати техніку зброї і боєприпаси від збройних сил України от залу. до ДФТГ до протиповітряної обороны и вот куда це рухается как вы ставитесь до таких инициатив если бы у нас не было самолетов то это в принципе неплохая инициатива ее надо было бы поддерживать и в принципе но ну, только надо брать под определенные контроли должна быть определенная система управления это однозначно но у нас сейчас на крыло становится самолет довольно-таки авиация становится на крыло и большое количество истребителей используется, армейская авиация вертолетов используется для уничтожения российских ракет и дронов. И если в этот момент еще, а они в основном идут на высотах в районе 400-500 метров, приходится же за ними также на эту высоту или подниматься, или опускаться, в зависимости от профиля полета, то когда снизу вы знаете, что по вам могут, вас могут воспринять как беспилотник, особенно ночью, и начнется огонь, так поверьте, в кресле сидеть, кабины самолета, сидеть, мягко скажем, не камильфо. Потому на данном этапе, когда уже авиация на крыло стала, то вот такая инициатива, она должна быть строго регламентированная и определены, определены сектора передачи управления. Ну, то есть там, где есть эти мобильные группы, там не должно быть авиации а там, где работает авиация, там не должно быть ни одного э, охотника с э, двустволкой, который будет э, гоняться за э, шахедами, который может быть сбить просто самолет, или, или э, тем более легкомоторный самолет, который в этом смысле легко попутать с э, тем же шахедом. Потому оптимальный вариант на данном этапе создавать фронтальную ПВО из э, мобильных групп, то есть вдоль линии фронта на глубину армейскую, ну или корпусную, как минимум километров 30-50, надо заводить мобильные группы, которые будут работать, там не работает авиация. Вот эта, эта, авиация не подходит за 50 километров до ЛБС, понимая, что могут сбить просто системы ПВО противника. А если заходит, то определенные коридоры создаются для сброса, допустим, тех же Хаммеров или GBU-39, и если на большой высоте идет, просто не достанут, выше 5 километров то есть оптимальный вариант на данном этапе – вывести все группы, которые могут работать по беспилотникам, на линию фронта до 50-километровой глубины. А дальше за 50 километров и до Польши должна работать авиация. Вот здесь уже можно использовать легкомоторные самолеты, ну и так далее, там, тому подобное. Опять же, летчики легкомоторных самолетов, если это частники, они должны понимать, как работает система наведения, допустим, истребителей. Чтобы не навели, а офицер боевого управления не навел на легкомоторный самолет, его просто сбили. Тоже свой, свой момент есть. Потому что слишком много противоречивых пока на данный момент комбинаций может быть. Но оптимальный вариант развести, как минимум развести по дальности от линии фронта. Вот 50 километров группы работают, за 50 километров авиация, а дальше уже с летчиками разбираться. С летчиками намного легче разобраться, чем с толпой не готовых к управлению партизан. Слухайте, а це цікавий аспект, тому що про дружній вогонь мені якось на думку не спало. Але власне, ну для цього ми і спілкуємося з фахівцями, щоб виявляти отакі речі, які потенційно можуть бути загрозливими і справді втрачати літаки, хоч легкомоторні, хоч не легкомоторні. Ну це того, чого нам це те, чого нам би ну точно не хотілося. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був полковник запасу збройних сил. України. Пилот-инструктор Роман Світан Подписывайся на канал Радио НВ. Ось тут.